Вначале было тяжело, конечно, только приехали с поезда, еще не освоились ничего. И в первой половине пытались разбегаться, во второй нащупали свою игру. В принципе, хорошая была игра, думаю, болельщикам понравилась. Будем стараться выигрывать следующие игры. Я хочу поздравить всех с Новым годом, с наступившим с Рождеством, всем здоровья, благополучия. И чтобы любили спорт и ходили на баскетбол. Это так, отклонение, ну... Но... У нас в Одессе очень любят баскетбол, и поэтому и в Киеве тоже думаю. И я знаю, что любят многие баскетбол, чтобы просто было больше болельщиков приходило на матчи. По игре два разных тайма было. В первой половине Динамо с сумасшедшим процентом попало все. Очень хорошая команда, как индивидуально, так и видно уже командные действия у них проявляются. И очень неплохо они смотрелись. Но во втором во второй половине мы вошли в игру и нащупали тоже свою игру, свой ритм. Но в ключевые моменты, скажем так, Динамо повезло больше. И мы, мы не забили, они забили. И так сложилось. Ну, по статистике, видите, даже процент у них 54 двухочковые, у нас 40-46 с игры у нас 37. То есть даже по проценту попаданий. Все равно мы боролись, э, выстояли, но чуть не хватило. Будем тренироваться, расти и работать. Мы, естественно, рады, что выиграли, хотя, наверное, думали и настраивались немного по-другому сыграть игру. В первой половине, в принципе, все было достаточно неплохо, но во второй мы не очень хорошо играли и дали им почувствовать уверенность. И они вернулись в игру, и мы стали в нападении, как бы Короче, очень было много ошибок с нашей стороны. Но слава богу, в конце собрались и все-таки смогли воровать эту победу. Что самое главное на данном этапе. Вот теперь будем отдыхать и настраиваться на завтра. Слава богу, выиграли. Другой фразы я не подберу. Но лучше победа, чем хорошее, как говорится, поражение такого не бывает. Доволен, ну, очень доволен первой половиной и предупреждал команду, что будет. Это команда, которая не сдается. Провалили потом часть. Не очень непонятные выходы некоторых игроков, которые атакуют с первой же передачи. Надо навести порядок в этом. Ну и все-таки был перерыв. Сказалось, что выдержали физически первую половину хорошо, а вторую подсели, не очень довольны. Значит, будем заниматься и физикой, продолжать дальше. Ну, рад победе, больше нечего сказать. Как можете оценить действия новичка? Ну, я считаю, что сегодня рискованно я его ставил, но он попал в важнейший бросок средний в конце и помогал в первой половине достойно. То, что люди приезжают не в форме, это факт. Долгое время у них, я больше даже недоволен высоким американцем Догитом, ожидал от него большего. Но ну, будем делать выводы, будем строить команду дальше.